Давай сюда пойдем. Да, это первая волна. Будет, скорее всего, 3-4. Пойдемте, пока не началось, а? Что не началось? Движуха не началась. Да, давайте еще 2 минуты и пойдем, потому что сейчас как раз я поднялся. Города щелкает 20 минут. Не-не-не. Петербурге так не делают. Окей, я вам верю. Махури пойдем. Сейчас пойдем в сторону Ой.